Введенные санкции против России открыли для многих сельхозпредприятий новые возможности. Продовольственная безопасность сейчас на первом месте. К примеру, столичный совхоз «Пригородный» решил возобновить посадку картофеля и капусты. После нескольких лет простоя уже этой весной более 100 гектаров полей будут заполнены клубнями и рассадой. В рамках инвестпрограммы одного из крупнейших лесозаготовительных предприятий региона будут модернизированы и фермы совхоза. А это значит, мы сможем обеспечивать себя еще больше. Не только овощами, но и молочной продукцией. Татьяна Супряткина о сельхозперспективах. Животноводство сегодня одно из стратегических направлений в развитии экономики. Импортируемую продукцию в Россию должны практически полностью заменить отечественное производство. Мясо, яйца, молоко, готовая продукция может заполнить наши прилавки и обеспечить потребность покупателей. Аграрии к такому шагу готовы. Правительство страны разработало перечень срочных мер поддержки. Дополнительные субсидии утверждены и на уровне республики. По поручению главы правительство Коми увеличило объем господдержки аграриям на 220 миллионов рублей. Это 1/5 часть бюджета, что выделялось ранее на эту отрасль. Инвесторы тоже готовы вкладываться. Продовольственная безопасность объединила все ресурсы. Ближайшие проекты – это строительство животноводческого комплекса на 550 голов. Это место Верхний Чов. Там мы планируем полностью автоматизированную, роботизированную ферму, которая позволит поднять и продуктивность стада, и в целом воловку по молоку. Инвестор уже утвердил проект нового комплекса. Стоимость всех работ, учитывая и картофельные поля, почти 2 миллиарда рублей. В рамках программы планируется и еще один масштабный проект – модернизация фермы в селе Часово. Нужно все эти фермы снести и построить на территории Республики Коми новые фермы, для того, чтобы мы не говорили, что у нас сельское хозяйство, а чтобы мы говорили, что у нас есть те предприятия, где люди могут приезжать уже к нам на экскурсии с других субъектов Российской Федерации. И самое главное, у нас для этого есть возможности и есть те люди, которые работают на наших предприятиях. Обеспечивать молочной продукцией предприятие сможет не только жители республики. Логистика позволяет организовать поставку в соседние Кировскую и Архангельскую области. Расширение производства покроет потребности в молоке и новыми рабочими местами обеспечит. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, телеканал Юрган.